решил сделать ремонт в туалете. Пойдемте покажу, что получилось. Смотрите, здесь идет подготовительная работа по укладке плитки. В первую очередь сделан каркас для того, чтобы спрятать все коммуникации. Там бойлер находится, все развязки. И чтобы элементарно можно было туда попасть, сделан такой каркас и обшито все влагостойким гипсокартоном. Лучшая проблема сделать двери-невидимки, которые очень сложно получилось. Если знаете, что двери-невидимки, которые продаются в магазине, они в принципе очень дорогие. Даже если под мой размер 40 на 60 взять эту дверь-невидимку, она стоит в районе 3000. Это самое минимальное. Их получается надо 2. Ну, грубо говоря, 6 тысяч, будьте добры, отдайте. Каким способом мы вышли из этой ситуации? Смотрите. Вот они двери, они все открываются интересно. Были приобретены специальные мебельные петли, которые продаются в магазинах, но не во всех. Каждая петля стоит в районе 160 рублей. И здесь было установлено их 3 штуки для того, чтобы понимать, то, что видите, какой слой. Сначала идет фанера для усиления двери, гипсокартон для прикладки плитки. И после чего еще будет сама плитка. Дверь элементарно будет очень тяжелая. Для этого сделано 3 петли для удобства. Вторая дверь. Но, конечно, за каркасом эту фанеру не нужно. Это чисто только для дверей, для усиления. И чтобы было где держаться именно петлям. Они держатся на фанере, не на гипсокартоне. На гипсокартоне они держаться не будут. Иногда вы можете посмотреть внимательно, как это все сделано, для того, чтобы кто это не может сделать, хотя бы можете подглянуть. Видите, все прикручено с той стороны на гипсокартон, здесь прикручено стандартно, и с той стороны гипсокартон прорезан под эти ушки, здесь сразу закроет плитка и клей. Сделана вентиляция, для того, что в дальнейшем будет электрическая вентиляция, которая будет включаться при включении света, будет включаться вентиляция и подавать все на общую вентиляцию. Также в шкафу сделаны 2 полочки для удобства, для того, чтобы складывать туда бумагу, моющие средства, тазики, тряпки, все что угодно можно туда положить. Для чего сделаны эти двери? Это для того, что здесь установлен бойлер. Это наша горячая вода по дому. Для того, чтобы в дальнейшем что-то случилось с бойлером, можно было его элементарно оттуда достать. Ну и либо добраться до коммуникационных мест. Это канализация, водопровод, все заходит отсюда. Это все внизу. Чтобы можно было добраться, была какая-то протечка, либо что, полки убираются, можно все свободно убрать, все обратно поставить. Сделаны специальные киевские доводчики, которые срабатывают для откидывания дверей при нажатии, что очень удобно. Это значит, элементарно у вас не будет ни ручек, ни с обоих сторон, ничего, чисто будет плитка. По плиткам швы, все, и они спокойно будут закрываться, открываться. Дверь откинулась, открыли, закрыли. Все удобно. В дальнейшем, вот сейчас пойдут последующие подготовительные работы для проклейки плитки. Это будут установлены направляющие для укладки плитки, обработка грунтовкой высокого проникновения и уже сама наклейка плитки. Ну, по ходу событий буду показывать все это. Вот все у нас готово, стены загрунтованы, все загрунтовали, приготовили направляйки, чтобы выставить здесь второй ряд плитки. Запомните, всегда надо начинать со второго ряда, для того, чтобы внизу ей была возможность подрезать, потому что пол со мной будет неровный и надо будет где-то маленько подрезать, где-то подровнять. Из-за этого начинается всегда со второго ряда плитка. И самое главное, что правильно поставить первую самую плитку. С первой плитки будет плясать все. Если пойдет наклон сюда, значит у вас вся плитка наклоном пойдет сюда. Прям вся. Если пойдет в другую сторону, вот. У нас исходя, что будут двери, делаем шов, оставляем и делаем до направляющей. Плитка пойдет, здесь по 2 плиточки на каждой двери. Пол тоже рекомендуется уже ложить после того, когда вся плитка будет выложена, и уже тот край плитки, который здесь останется, закроется полом. И будет все красиво и замечательно. По направляющим решил сделать из кабель канала, потому что это удобно и комфортно в том плане, что все очень ровненько получается, все в нуле. Есть возможность поднаправить, маленько подрегулировать, подрегулировать кабель канал. Вот даже здесь, смотрите, при встрече у нас получился 0.
Это замечательно. Ну, все, продолжаем дальше работу. Для того, чтобы класть плитку, советую, конечно, взять такой шпатель, для того, чтобы удобно наносить верхний слой, на плитку слой. Всегда надо наносить желательно на основание, как это видно здесь, и на саму плитку. После чего вы укладываете. Вот. Плитку первую я положил, проверил, что у меня все идеально. Смотрите, ставлю уровень, плитка у меня стоит ровненько. На уровне это плохо видно, но видно. Все, первая плитка положена, надо приступать к последующей плитке. Там уже самая легкая пойдет. Первый этап укладки плитки уже завершен. Сняли все направляющие, как видите, по кругу. То, что можно прокладывать уже первый ряд, который мы оставили на потом. После чего уложим первый ряд. Доделаем бока по дверям по фронтальным. Здесь поставим уголки специальные. Ну и будет красиво. Ну, теперь можно посмотреть, что получилось у нас с дверями-невидимками. Всем, наверное, интересно. Получилось идеально. Видите, все швы практически остались идеальными. Все открывается. Ну, замечательно. Все у нас получилось. Вот у нас и конечный результат, что получилось на выходе. Двери наши, которые мы уже доделали, обработали, все швы прошлись. Все они у нас открываются. Тут маленько закрасили этой же затиркой для швов, чтобы было покрасивее. Все, уже расположились маленько. Бумага, полки уже работали. Все работает. Установили электрическую вентиляцию принудительно для того, чтобы все плохие запахи при присутствии в туалете можно было удалить. Полы все завершили, обрамку вокруг так. Обрамку сделали вокруг двери с уголками. Дальше еще предстоит установить люстру, светильник какой-нибудь бра для красоты. Может еще добавятся точные светильники. Но это последующее, когда будут проведены потолки. Если понравилось наше видео, подписывайтесь, ставьте лайки. В дальнейшем очень много будет всяких таких по строительству, много видеороликов именно своими руками, потому что я сам не плиточник. Это может моя третий или четвертый раз укладка плитки. Также будем снимать ролик по бизнесу, как создать свой бизнес с нуля. Ну и также автоблогинг тоже не